Я являюсь э, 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 главой... Кризисная психологическая служба в городе Чернигов и одновременно являюсь волонтером, который координирует помощь 13-му БТРО. Как вы знаете, сейчас 13-й батальон находится на, в Луганской области. Более того, он находится в Луганской области, усилия, укрепляет пограничников, помогает пограничникам. Многие блокпосты расположены непосредственно на границе России и Украины. Ситуация там сейчас достаточно тяжелая, как вы все знаете. Есть, к сожалению, несколько человек погибших, и, к сожалению, есть раненые, но я знаю точно, что руководство этого батальона максимально заботится о солдатах, которые там служат, и старается свести человеческие потери и риски к человеческих жизней, и человеческому здоровью к минимуму. Ну вот я только что разговаривала с начальником штаба, с начальником штаба 13 го БТР, он говорит, мы держимся, мы не отступаем, боевой дух у нас хороший, как бы... Передавайте всем, что все в порядке. Идет, как вы понимаете, сейчас скоро будет осень, потом зима. Вряд ли эти события, которые происходят у нас в стране, закончатся как мы все этого хотим там за месяц, скорее всего, скорее всего, батальон будет там осенью и, возможно, зимой. Поэтому. Есть несколько задач, которые стоят по обеспечению батальона. Одна из них это, естественно, солдат накормить. На данный момент там около 500 человек. И благодаря Олегу Алексеевичу как бы, мы эту задачу выполним. То есть, ну, мы так примерно прикинули, что этого должно хватить там, вот на осень там, и на зиму, скорее всего, нам тушенки хватит. Следующая задача стоит, конечно же, в теплых вещах. И так как на границе положение там тяжелое, были за несколько раз обстреляны блокпосты и очень много автопарка пришло в негодность. Мы сейчас еще занимаемся ремонтом автопарка. Вот так вот. Вот то, что мы получим у нас, кроме 13-го БТР в Чернигове, еще есть, как вы знаете, 41-й, который стоит в Донецкой области, батальон специального назначения Чернигов, который тоже сейчас несет службу в Донецкой области. И первая гвардейская дивизия ⁇ это наши танкисты из Гончаровска мы сейчас как бы с координаторами, которые помогают вот другим батальонам, я сейчас нахожусь как бы ну в общении, ну, поддерживаем связь и возможно, ну невозможно мы сто процентов поделимся поделимся тушенкой еще и с другими батальонами. Волонтеры помогают со своей стороны, что могут и родственники как бы не должны. Нет, конечно, никто ничего не должен, но, род, но как бы родственникам и солдатам тоже на себя нужно взять ответственность. Мы все в очень сложной позиции. Я э, собираю деньги. Э, я трачу деньги только на техническое оснащение. Да, конечно, если там один солдат попросит или два что-то купить, конечно, мы покупаем. Но если у нас стоит вопрос о том, например, отремонтировать ли машину. Да, чтобы она объезжала блокпосты, или купить 10 форм, я выберу ремонт машины. Потому что количество денег, ну, финансы ограничены, а помощи нужно много. Я еще хотела вот к этому сказать: это ну, жаль, что так происходит. Да, чтобы отцы покупают себе экипировку так не должно происходить, но лучше будет, если родственники там или семья или близкие друзья соберутся и оденут бойца всем чем. А? Да, потому что если мы будем надеяться там на волонтерский рух или на министерство обороны, то конкретный каждый человек может остаться в какой-то момент не экипирован. Плюс еще есть нужно учитывать, что там идет война фактически, и очень часто люди остаются там в результате передвижения или отступления просто там бросают вещи, да, для того, чтобы спасти свои жизни. То есть такое тоже есть. Поэтому, ну как бы ни было это тяжело говорить, то, что вы делаете, то, что вы купили эту экипировку, это правильно, хорошо, так нужно делать. А, ну, э, я не буду комментировать то, что делает Министерство обороны. Я думаю, что им тоже сейчас не очень легко, поэтому, ну не знаю, вот так вот. <laughs> Мы занимаемся чем можем мне все помогают. У меня такой девиз, как бы я всем говорю, каждый может помочь сколько хочет и сколько он реально может. Может человек дать 20 гривен, это очень хорошо. Может человек дать 10 тысяч гривен, это тоже очень хорошо. Может человек подарить там КАМАЗ для 13-го батальона, спасибо большое. То есть вот совершенно разные пожертвования, совершенно разные суммы. Ну и вот действительно, кто что может, тот то и делает. То есть мы не должны превращать волонтерские, волонтерское движение и помощь в некую обязаловку, потому что у волонтеров тоже есть как бы нервы, и у волонтеров тоже есть некий запас прочности, и у людей обычных есть запас прочности. Поэтому я за то, чтобы помощь шла от чистого сердца, и каждый делал то что он хочет действительно да нужно как-то координироваться чтобы было меньше хаоса но любая помощь это хорошо смотрите наибольшее пожертвование было там несколько пожертвований у меня было по ну, там около 10 тысяч гривен, насколько я помню. На мою карточку было собрано около 100 тысяч гривен. И еще альтернативно люди собирали как бы в координации с нами. Вот Сережа Воробьев собирал на связь, там он порядка 50 или 60 тысяч гривен собрал для того, чтобы 13 обеспечить связью. Ну и еще покупалось отдельно там, ну кое-какие вещи и приносилось в виде, просто в виде вещей эта помощь.